Ребят, всем привет! Опять снимаю очередное видео про Nissan Almera, так как столкнулся с такой проблемой и в ютубе ничего полезного не нашел. Потом сам разобрался, в чем дело. Некоторые там смотрел видео, под капотом там ищите, что-то там скрипит. Другие там что-то, коробку надо, вилку какую-то. Короче, все это очень тяжело и сложно. А проблема решается очень легко. Вот, так что сейчас я вам покажу, как избавиться от скрипа педали сцепления на Nissan Almera. Сейчас выйду, покажу, какой Nissan Almera, потому что некоторые не снимают. Ну, по панели видно, в принципе. Ну, может, какой-нибудь Кулибин на старую Альмеру установил такую панель. Машине 3 года. Спустя 3 года вот заскрипела педаль сцепления, и с каждым днем все сильнее и сильнее и сильнее, что уже резало уши. Потом все пересмотрел, пробовал это, то, и ничего не пропадало. Так что посмотрите, как легко это сделать. Скрипит это все в салоне. Надо залезть туда под низ. Я сейчас покажу. Еще понадобится вот такая вот отверточка. Лучше сделать сначала вот это, чем лазить везде, там что-то искать, где-то в коробке вилку смотреть. Если уже от этого не пройдет, то, скорее всего, как другие ребята снимают, там, может, там под капотом где-то скрипит или в коробке. Такие видео есть. Про вот такой вот я не нашел, поэтому решил снять, чтобы, ну, другим было легче уже найти и не требовалось там много времени разобраться, почему скрипит педаль сцепления. Так что сейчас я включаю фонарик и лезу туда под низ, под панель. Так, сейчас посмотреть, чтобы все было видно. Тяжело, конечно, сюда залезть. Вот эту вот штуку надо убрать. Блин, сейчас я уберу и включусь. А, вот забыл сказать, тут есть вот такая вот защелка, ее лучше вот снять. И тогда хорошо заправляется эта штука, и будет все будет тут видать, где что смазывать. Так, сейчас мы заправим. Вот, смазываем вот здесь. Вот я смазал. Но это сначала я смазал здесь. Скрип чуть-чуть перестал, а потом возобновился опять. Надо смазывать вот там вот. Вот видите, куда? Вот это вот круглая железяка, и между пластмасской вот туда вот надо маленькой отверточкой. Вот этой. Блин, как бы снять, что видно. Вот. Вот так вот. Туда запихать смазку. Ну, какая у вас будет, я не знаю. Вот так вот туда отверткой все запихивать. И после того, как я туда вот все напихал, скрип пропал. Но здесь обязательно тоже нужно смазать. И вот там вот тоже пластмасса ходит. Все, но я вот здесь смазал и вот здесь смазал. Скрип чуть-чуть пропал, потом опять. И вот когда я смазал вот здесь и напихал туда отверткой, вот в эту вот щель литола, обычного литола, скрип пропал. Это было месяц назад, я специально не снимал, подождать. Будет скрипеть заново опять или нет. Не скрипит месяц уже. То есть действует смазка, обычный литол. Кто-то может какой-то другой смажет, но смазывать надо здесь. И туда отверткой все запихать. Маленький скрип у вас пропадет. Так что спасибо за внимание. Всем удачи. Не ломайтесь.